Усталый мужчина приезжает и регистрируется в гостинице. Ему говорят, мест нет, есть только одно место в двухместном номере, но там ваш сосед храпит, всю ночь спать не будете. Тот говорит, ничего, никаких проблем, давайте заселяйте. На следующее утро обеспокоенный портье спрашивает у нового постояльца, ну что, мужчина, как спалось? Отлично спалось. Как? А что же вы сделали? Ну, я подошел к нему вечером, обнял, поцеловал и сказал, спокойной ночи, милый. Спи крепко. И после этого мужчина не только не храпел, но и всю ночь глаз не сомкнул.